Прямой эфир на РТР «Россия». Передача 60 минут. Ведуча Скобеева Каша. А сейчас я приглашу к нам в студию реального очевидца звезд украинской армии на российской земле. Этот человек чудом остался живым на оккупированной врагами нашей территории. Он много дней не ел и не пил, а его дом разрушили укронацисты. Встречайте нашего гостя, Аркадия Федоровича. Здравствуйте, Аркадий Федорович. Расскажите, как дело было. Аркадий Федорович, сам я родился после войны, но о зверствах нацистов слышал много. Как многие курчане эвакуироваться не успел. А тут еще и день такой похожий выдался. Дай, думаю, пойду по если у соседа картошка. И тут это случилось. У меня даже на какое-то время ноги отнялись. Дышать не могу. И вижу, по нашей поселковой дороге, со страшным ревом, в огромных клубнях пыли несется танк с синим желтым флагом. Эта страшная железная машина заехала во двор к моему соседу и остановилась. Из нее вышли четверо военных и начали путягиваться. Фашисты! Я тогда еще подумал. Сейчас быстро выкупают соседскую картошку, обшарят хату и поминай как звали. Но не. Сразу видно, что не русские. Разговаривали они не по-нашему. Как-то чудно. Сначала помылись из шланга, а потом один вошел в дом, а другие разместились за столиком во дворе. И начали раскладывать еду. Потом этот первый вышел из дома с чайником в одной руке и с соседскими чашками в другой. Они быстро поели и уехали. И после того, как они уехали, я зашел в соседний дом, чтобы зафиксировать на фото э, кражу или, допустим, какой ущерб. Но то, что я увидел, все четыре чашки были вымыты и стояли на подносе донышком вверх. І тогда я подумав, настоящие нацисти, русский чоловік так не поступає.